Всех приветствую, меня зовут Ева. До этого делала расклад негативного воздействия. Что-то тяжеловато он мне дался, конечно. Все через себя пропускаешь. Вот. Давайте теперь посмотрим что-нибудь такое по это. Погадаем на будущее. Вот так вот. Но помните, да, что будущее вариативно, и оно зависит от того, как вы поступите. И расклад, грубо говоря, если вы продолжите действовать в том же направлении, теми же методами, то будет вот так. Если вы как бы смените вектор действия или где-то там повернете не туда, то будущее меняется. То есть нету такого, что... Нет, есть, конечно, какие-то кармические ситуации, которые, предопределены. Хочешь, не хочешь, придется через это пройти. Но в большинстве случаев человек решает и выбирает сам. Ну, посмотрим такой вопрос. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Это событие ближайшего отдаленного будущего. Смотрим, да? Так. Взяла позитивную колоду Таро Светлого Провидца. Вот, будем, так сказать, на позитивный лад возвращаться. Смотрим, гремит. Давайте, да. Это, или, наверное, сюда лучше. Это такое отдаленное будущее, дальше всего, грубо говоря, находится от этой точки временной. Гремит. Стучит. Это уже поближе. На пороге стоит. Давайте вот так вот покомпактней буду делать. Вот. Видно там? На пороге стоит. Дверь открывает. На порог ступает. Это самое ближайшее будущее. Так, смотрим, если надо будет, там добавлю или на другой колоде посмотрю. Так, ну давайте. Прям с чего начать? Наверное, гремит. То, что прям туда-туда подальше. Что вас ждет? Так, король жезлов, смерть, отшельник. Встреча с мужчиной. Смотрим, это у нас конец одиночеству. Какое-то... Это неизбежное событие. Как раз одно из кармических, потому что смерть, она сама по себе... Это... Смерть сама по себе неизбежна. Поэтому... Но однозначно меняющая жизнь. Ага, давайте сейчас еще поподробнее эту тему. Что тут еще? Колода перевернута. Ладно, что там было? Рыцарь Пентаклей. Ну да, в отдаленном. Мужчина какой-то. Основательный. Встреча, да. Какое-то знакомство, встреча с мужчиной. Яркий, харизматичный. Темпераментный такой, может, где-то вспыльчивый бывает иногда. Огненные знаки зодиака Овен, Лев, Стрелец, но не обязательно. Потихонечку двигается в вашем направлении. Так сказать. Ну, вообще, в классике рыцарь Пентаклей едет. Ну, не едет, а лошадь стоит, и он на ней. Тут он вообще пешком идет. Поэтому это, собственно говоря, только гремит.
Долго в путь собирается. Вообще он пока гуляет вон на лугу, погодой наслаждается. Вот. Встреча какой-то, да, с человеком вам предстоит. А вот отшельник, это, да, вот одиночество, холодная постель, страхи, переживания, депрессивное состояние. Тут вот 8 ворон черных, а одна белая прилетает, как будто прогоняет эти темные мысли от вас. Вот. Уже что-то прогоняет темные мысли от вас. Как подарок. Ну, и такие будут отношения равнозначные. Ты мне, я тебе, грубо говоря. Где не один пашет в отношениях, а стараются для этих отношений оба человека. Кстати, наверное, с июня момент побыстрее пойдет. Он как бы уже гулять перестанет и уже пересядет на другое транспортное средство побыстрее. Может, у него друг есть какой-то, ну или тот, кто его направляет и ведет, который помогает ему. Рыцарь мечей. Возможно, рыцарь мечей это у нас юристы всякие там, военные. Ладно. И, как говорится, все с нуля. Ну, как не все с нуля, а как бы ноль это же это и все, и ничего одновременно. Начало новой жизни. Возможно, рождение ребенка. По шуту вполне возможно. Вот. Даже, может, и двоих. Будет еще какое-то предложение-то. Тут сидели, что-то как-то одна, да долго, работа, да, работа. Вот. Кстати, может, и работу поменяете перед этими событиями, грубо говоря. А тут сразу 2 на горизонте. Может, какой-то придет от него сообщение. Рыцарь кубковый, он такой. Ну, он какой. Да, вон конь стоит тут. Прям принц на белом коне. Вы такая голову в его сторону повернули. Ну, привет. Двойка пентаклей. Двойка пентаклей. А это... Правосудие. 8. Ну, да, это 8. Август. Это август. Это указание времени. Через 2 месяца, сейчас получается июнь начинается. Июнь, июль, август. Да. 8. О, да, 3 восьмерки. Это прям и фартит. Даже 3 восьмерки это вообще такое открытие финансовых каналов. Вау, счастье, рад. Вон, вы жезловые, он жезловый. Прям пара. Да. Так, это прям далеко. Ну, как, это самое из отдаленных вариантов, да? Это гремит, так сказать. Это еще пока туда. Смотрим, что у нас там стучит. Да? Стучит. То есть уже поближе. Смотрим. Какой-то конфликт. Может быть, из-за какой-то поездки или
вы чего-то хотели как можно скорее достичь, закончить какой-то проект. Все вот у вас никак не получалось. Может, хотели куда-то поехать, по миру попутешествовать, там поездка какая-нибудь планировалась. Но что-то не ладилось. То есть там еще или кто-то палки в колеса вставлял, или вы никак не могли определиться, какой-то внутренний конфликт, куда хотите ехать. Какое-то путешествие у вас. За границу, возможно, даже. Ну, явно не по родному городу, грубо говоря. Был под вопросом, что же. Конфликт мог быть с любимым человеком, кстати, по этому поводу. Ну, так вот, вы договоритесь, придете к общему... Что тут? Семерка мечей. Карта вора. В июле. Ой, какой-то хитрость, обман. Ну, каждый как будто пытался свое отстоять свою точку зрения. Нет, 7-7. Это июль. А это событие скорее июля. Там августа, это тут поближе уже. Какое-то было... Кто-то хотел схитрить где-то. Ну, ничего, вы полюбовно решите этот вопрос. Договоритесь. И все будут в плюсе, всем понравится, да? Да, рыцарь жезлов, тут и конь радуется, и девушка в позитиве, да еще среди 4 жезлов находится, то есть, может, какое-то место вы не могли выбрать, куда поехать или что-то в этом роде, тут как бы определились. Рыцарь жезлов, это да, это такое как раз путешествие, поездка, да, состоится, все будет окей, все будет хорошо. Так, посмотрели, да? Дальше у нас что? На пороге стоит. Смотрим, что у нас на пороге стоит. Так, уже поближе, так сказать. Ну, это прям, да. Прошло что-то, какой-то финансовый шанс. Пам-пам. Через... юриста. Ну-ка, давайте посмотрим. Это мечевая. Королева мечей. Сильная, независимая, такая уже на опыте. Разум преобладает над чувствами, потому что в свое время чувства привели к негативному результату. Уравновешенная, головой думает в первую очередь. Может поставить на место, иногда колким словом, или такая вот женщина, такая уверенная в себе. Может постоять за себя, не физически, а словом, мыслью. Вот. Она в каких-то, все-то воспоминания какие-то. Друг из детства. Друг из детства какой-то. Туз пентаклей, шанс. Материальный или что? 8 мечей. Ну вот она в позиции защиты. Встреча с подругой детства, который может принести шанс встретиться с этим человеком, который может принести положительные результаты. Это такой близкий вам человек. Вам какие-то обстоятельства не позволяли встретиться. Что-то вас сдерживало, вы много об этом думали, размышляли, но как будто не могли двигаться. Что-то вас сдерживало. Ну и также эта встреча состоится в июле. 4 жезлов, вон вы 2 тут, туса-джуса. 7 жезлов, это, да, зеленый свет.
Почти все готово. Тройка пентаклей. Вы работали, может быть, над этим. Мечтали. С кем-то хотите вместе встретиться. Ну, то есть, там, может, не вы вдвоем, может, еще кто-то, да, еще какой-то мужчина с вами. Вот. Паш кубковый это... А, вы думали, что это, ну, сложно осуществимо, как бы. Даже уже думали, что, как сказать, проект не удастся. То, что думали, что может и не случиться. Угу. Или какая-то дорога дальняя, или сложно сделать, да. Десятка жезлов. На работе устали или что-нибудь в этом. Дадут отпуск, не дадут. Ну, тоже вот семерка кубков. Июль. Гадали, да. С работы отпустят, не отпустят. Какое-то такое вот было. Да. Ну, ваше желание. Мечта ваша, то, что вы об этом думали, и исполнится по страшному суду. Ситуация изменится, и все, да, и все преграды уйдут, все, встреча состоится, все будет хорошо. Так, это тоже, как я поняла, да, июль, короче, туда ближе, тоже туда. Насыщенный месяц, это такая, ой, это расклад, наверное, нужно назвать план на летние каникулы, что-то в этом роде. Так, смотрим дальше. Дверь открывает. Что у нас дверь открывает? Смотрим. А что, у меня тут две карты? О, да, весело. Ну, значит, две. Куда я еще-то слямзила? А, случайно забрала. Доложить карту. Ух ты, мне тут еще... Тут перевернут, там перевернут. Так, ну-ка покажите карту. Сюда доложить или так оставить? Доложить. А, две. Третья должна быть. Да, доложить. Положи еще одну. Давайте смотрим. Корректировка, судя по всему, гремит, стучит. Что там? Да, дверь открывает это у нас, да? Дверь открывает. Что дверь открывает? Доложили. Так. Смотрим, что у нас здесь. Дверь открывает. Три. Тут жезлов. Угу. Ну-ка, надо еще добавить беременность. Тройка мечей. Ну, тут вот тройка мечей, такая карта, говорящая сама за себя, да? Ну-ка, давайте три карты еще надоложу, посмотрю. Ого. Туз жезлов. Дьявол и любовь. Защита. Такое ощущение, как будто вы уже настрадались и свое сердце держите под защитой, как бы уже не позволяете никому причинить вам боль, разорвать его или как-то растоптать. Обрели свою внутреннюю, вот, ну, обретете свою внутреннюю гармонию, мир, лад с самой собой, возможно, по императрице, возможно, беременность. Или какое-то начало нового проекта. Начало нового проекта, какое-то ваше детище, которое до этого особо не получалось. Как ни странно, вам защита
А по дьяволу почему? Что по дьяволу? Тут жезлов дьявол. Хм. Две карты, обозначающие беременность. Раз, два, три. Которые могут показывать зачатие. Ну ладно, не будем к терминологии привязываться. Новая жизнь какая-то в... Ну, судя по всему, это... Для того, чтобы ваш проект удался. Дева, получается, он такой, девятка кубков, вот на ней вот, все хорошо как бы, то есть он такой в этом плане не в отрицательном варианте. Он как бы поможет, как союзник выступает, поможет не допустить каких-то снова ошибок. Тройка кубков – это родство душ, единение, то есть такой он, как друг, товарищ, легче относиться надо, да. Доверьтесь. Он вас защищает, как бы это ни прозвучало. Ну, в принципе, а что как бы прозвучало? Я вот знаю, что меня даже оттуда защищают. Да, и вот союз, мир, дружба, Ватика, все хорошо. Да, перспектива, тройка. Нам открыты все пути. Какое-то ваше новое дело, новый проект. Может быть, вы уже пробовали. Раньше проходили это. Как бы начать. Попробуйте снова. Попробуйте снова и получится. Ладно, как-то так смазано-размазано. Там, берите каждый свой, не притягивайте все подряд, пожалуйста. Это могут быть события, допустим, для разных людей описаны. У кого-то одно проиграется, у кого-то другое. Кому что резонирует. А расклад общий. Хотя, учитывая, сколько у меня сейчас там просмотров, но я вообще, в принципе, по этому поводу не парюсь. У меня почему-то было сначала там 60 просмотров, там это, а сейчас вообще 24. Вот. Ну, собственно говоря, суть-то не в этом. Я выкладываю видео не для того, чтобы набирать много лайков, там, подписчиков и всего остального. Потому что мне, это мое призвание, мне нужно это делать. Потому что если я не буду говорить, моя сила начнет поедать меня же. Это уже так было. Если я не буду идти по пути своего предназначения, начинает всякая кака у меня в жизни происходить, грубо говоря. Меня начинает туда толкать. Поэтому говорю я себе, говорю, галочка, в карму галочка, часики тигр, славно вообще. Ладно, давайте посмотрим, что у нас тут. На пороге стоит. На пороге стоит. Это прям вот. Может, там неделя от силы. Херофант, сила. Ух ты! А чё башня? Да и мах на дне колоды. Какое-то наставничество. Ой, как бы не мне информация. Мах на дне колоды. А чё башня? Нужно узнать. Херофант. Какой-то подъем. Какое-то просветление в духовном мире. Башня что? Вот что башня. А вот и маг снова вышел. Пятерка кубков — это какие-то... Вы сможете преодолеть какие-то свои внутренние переживания, страдания по тому, что, не получилось, грубо говоря.
какое-то разочарование в чувственной сфере, это кубки, то есть это эмоции такого характера. Оп. Также по этой карте выходят любовные привороты. Магическое воздействие разрушено благодаря силе и вмешательству высших сил. О! Может быть, это как раз и до этого, который расклад писала. Скорее, может, это тоже для этого человека, на которого магическое воздействие. Может, у вас получится все это разрулить, какой-то остановить, преодолеть крах в своей жизни. Ага. Получится, получится. Так, об этом Иерофант. Наставник. Ну, понятно. Вот Иерофант это как священник своего рода, наставник. Это духовный проводник. Колесница. Резкий скачок. Потом движение резкое пойдет. Да, остановка. Отдых. Восстановление сил. Остановлено. Четверка мечей. Это чего? Звезда. Ага. Какая-то ошибка не будет снова допущена. Что-то, от чего вы долго прятались, закрывались, что-то, что стояло на паузе для вас. Возможно, связано с мужчиной на расстоянии. Так, это кто такой? Туз мечей. Окончательное какое-то что-то. Отсечь новость, мысль. А нет. Прекратить. Тут. Жезлов. Это какая-то. Король жезловый и рыцарь жезлов. Стремительно кто-то на решение точку расставить что-то по местам. Не знаю, что-то такое идет. А еще и кубковый король. Два каких-то короля тут в активном движении, в конкуренции, причем еще в какой-то... Ой, какая-то тут... Ладно. Давайте мы остановимся на прекращении магического воздействия. Звезда. Ой, и тут звезды, звезда. Осуществление какого-то... То, о чем вы... А нет. Союз у вас какой-то с... Вот если бы я для себя смотрела, я бы сказала, что это какое-то взаимодействие, союз с близкими знакомыми, ну, как грубо говоря, друзья, группа поддержки из высших сфер. Грубо говоря, звездные, духи-помощники и так далее. Цивилизация уровнем выше, которая там может идти обрести своих друзей. Да, прям двойка кубков. Это прям такое приятное общение, разговор, взаимоуважение, какое-то приятное общение, договор, возможно, который изменит. Страшный суд. Ну да, слышь, с ангелами там. Страшный суд, это как бы... Ага, семерка, 37, 37. 37 это мое число. Мои хранители. Так. Определитесь в какой-то сфере рабочей. Чем конкретно вы будете заниматься? То есть, если до этого у вас было там какой-то раздрай, грубо говоря, может это делать, не, а может это я там писать буду, там, или травы сушить, там, грубо говоря, или что я буду делать. Вариантов много, выбрать ничего не вет. Вот он особо не видит, что в чашках, грубо говоря. И вот он такой, блин, что же делать? А вы наконец-то определитесь
с сферой своей направленности. И, возможно, это будет по силе, кстати, иерофант. Если вы являетесь представителем, грубо говоря, силы, и там еще и маг, вот, эзотерического нашего клуба, грубо говоря. Если вы маг и эзотерик, то, возможно, у вас прям в ближайшем будущем появится какой-то новый наставник, помощник из дух-хранитель может выйти на связь. Вот. Ну и да, поможет определиться с направлением. Какое-то благотворное взаимодействие с вашими хранителями и наставниками вам предстоит. Это всегда в плюс. Да. Ну, 10 кубков. Семья. Возможно, родовые, кстати, духи придут к вам. Ну, сила, в принципе, под силой же падает, да. Это ваши, да, звездные, ваш род, так сказать, ветки древа, сефирот, веточки. Взаимодействие какое-то с высшими силами. О, императрица даже. Мать-Земля. Ну и славно. Замечательно, короче, как-то так получилось. Вот. Пишите, пожалуйста, комментарии, у кого что проиграется. Будет интересно почитать. Читаю все комментарии, стараюсь лайкать по возможности. Если кому-то помогаю, мои расклады помогают, я буду вдвойне счастливее. Втройне, я бы даже так сказала. Именно поэтому для этого я и здесь. Вот. Всем пока.